Казимира, Казимира, типа что мне изменила, ты зачем так подкузимила, Казимира, мою власть, весело сверни свитька, у кого бы застрелить бы, но ведь Польша сразу взвоит, да и Франция не даст. Казимира, Казимира, ты мне семью разорила, и же распелась, как жар птица, растревожила гарем. Я, конечно, дал свободу, но отнюдь не для разводу, а чтоб еще тесней сплотиться. А ты думала, зачем? Казимира, Казимира, ты меня прям изумила, ты, наверное, возомнила, Казимира, о себе. Ну, конечно, возомнила, вот как быстро все забыла, чего честно, Казимира, не скажу я о себе. Я не Ёська с Риббентропкой, я не Лёнечка с Андропкой, на трех стульях одной попкой усиди, ядрёна вошь. Очень трудное сиденье, и скажу тебе, прускенья, что от нового мышления помаленьку устаешь. Так что завтра вам, заразом, нашим княжеским указом отключаю воду с газом, подавляя тяжких вздох. Казимира, а Казимир, ну наконец-то сообразила, что ты сама себе казнила, а я делал то, что мог. А что мог, то я и дел, по-другому не умею, не учился никогда.